Юкрейнер це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за 16 експедицій, відвідати понад 300 міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Юкрейнер це понад 100 волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами. Привіт. Ти в Генічіськ? Сідай. Привіт з Дмитро Богдан. Ти куди їдеш? Гінічі. На свято? Ні, ні на нову поліцію. Сьогодні чудова погода. Ми їдемо до Генічська на День Незалежності. Потім поїдемо кхм, в нову. Новотроїцькі, нову Олексіївку. Там зараз центр кримських татар. Ми подивимося День незалежності, як святкують гнічесь і потім новоолексії. Нагородженим та героям України тричі! Glória! Glória! Ми зараз на святкування Дня Незалежності в Генічеську. Тут дуже мало українських прапорів, майже всі надписи російської. А от єдина машина, яку ми знайшли з прапорами з українськими, вона з українськими і кримсько-татарськими прапорами одразу. Насправді є така думка, що найбільше підтримують незалежність України тут кримські татари, бо їм немає куди вже відступати. Тому ввечері ми поїдемо в Новоолексіївку, яка вважається центром кримсько-татарським новим центром за межами окупації Криму. І подивимося, ще урочистості там. Так я зараз подивимося, що тут відбувається. вітер не ходій гуляє, така але ти свою весну від мене. çok что он будет на да, а, да. Конечно. Ну, наш коллектив был основан 10 лет, 10, 10 лет назад, вот в этом году у нас 5 мая будет 10 -летие, получается, коллектива. И вот. Крымско-татарский национальный народный коллектив, И вот. чисто специфицируется на народных танцах. Он был основан здесь, в ПГТ Алексеевка, СМТ Новолексеев, района. Вот здесь мы оставались, то есть вот мы здесь работаем. раз, получается, вот с поддержкой Райкус администрации мы выезжаем в Румынию. Вот, едем от с 1 сентября. Да, я, да с Бог все будет нормально. Поедем, да, будем выступать. А так, да, тоже постоянно Херсон, фестивали. Ну, то есть хватает концертов, мы довольны. Это огромный праздник, честно, вот лично для меня это огромный праздник, что действительно мы живем в вольной стране, в свободной стране, где нельзя бояться, там, сказать лишнее ну, слово там, свое, высказать свое мнение. Ни за, ни за что за это не стоит бояться, то есть свободно говорить. Это вот самое основное для меня. Пустишь мене старый деду на улицу погулять. Я и сам не пойду, и тебе не пущу. Бо ты ж мене старенького покинути хочешь. Бо ты ж мене старенького покинути хочешь. Да, пожалуйста. А тут это музыка. Они хотят просто вот с вами да. познакомиться, во-первых, да, пожалуйста. да, чтобы вы рассказали немножко о жизни нашего города. Генесяев, своем скажет, солидная Ну, добрый, сейчас что-нибудь. Александр Владимирович Прихненко, город Генесяев. Лет 78 родился 30 января 1938 года. Изначально инженер строитель Ну, на протяжении всей жизни занимался и книгами, и и фото. Первый опыт. Вообще был печальный. Пятый класс. Повезли нас в Крым на экскурсию. Пятый класс. Ну тогда еще на открытых машинах ездили, эти были, скамейки, повезли куда-то в Ялту. И вот там шли на катере, где-то мимо медведь горы. Грузов, по-моему, шли. Ну и мальчик с фотоаппаратом на палубе, конечно, досторг, берег снимаешь. И тут с мостика раздается мальчик с фотоаппаратом, поднимись на капитанский мостик. Но ну, я сначала не понял, потом повторяют, ну, думаю, наверное, ну, мне. Ну, мальчик обрадовался, конечно, думаю, дядя сейчас разрешит там снять что-то такое сверху. Поднимаются, а дядя говорит, мальчик, засвети пленку. Вот такая была трагедия. Ну, тогда, видишь, игра у этих шпионов. Берег с моря нельзя было снимать. Ну, это был 50 50-й или 51-й год. Это бухта там. Над бухтой парк такое красивое место. Я и потом ездил туда пару раз после уже отъезда, снимал снова. И, и кино тоже снимали. Ну, эти 8-миллиметровые камеры. Вы, наверное, не застали. Это были. Были, конечно, каторжные, каторжная была работа, но тем не менее. И, ну, снимал 8 кама такая была. Одна из первых камер. 60. В 60-м году заканчивали институты, вот туда купили эту камеру, складчину. На Дальний Восток ехали и там вот начинали снимать. А потом кино как-то я забросил. Ну, ну, снимал и на 16 мм, на Камчатке снимал, работал. Поднимали, затонувшие сюда, там севшие на мель какое-то время я там работал. И в газете работал. Ну, здесь? Здесь? нет, не здесь, там Дальний Восток. Ну, небольшое время, потом опять вернулся на завод. Ну, завод тянуло, было. Был коллектив очень хороший, большой завод, судоремонт, судостроение. Да, ну напрасно, я иногда думаю, понимаете, сейчас вот сейчас, сейчас там мажут все черной краской, то, что было. Да нет, же нельзя так. Мы жили, я думаю, прекрасно жили. Не только потому, что были юные, наверное, а ну, романтики были. Я не стыжусь этого слова. Интересно было жить. И тогда в то время. Ну, мы, никто из нас, из моих друзей, ну, тогда это был показатель, ни машин не имел, ни в партию не вступали. Вот такая была. Когда возвратился в Генич в 1996 году, ну, как раз и там все рушилось, и на Дальнем Востоке уже, в общем-то, и завод, все это гавкнуло. Ну, и тут надо было, тянуло все время домой. 30 лет хоть там прожил, ну и, там, ну и семья, дети там родились, но Украина, дом тут могилы, надо было возвращаться домой. Вот вернулся и тут опять-таки попал в эту среду. Ну, раньше говорили как-то, геничане — это нация. Не знаю, теперь, к сожалению, э -э, то ли много какого-то пришлого народа, то ли ушло то поколение, и мое уходит поколение. Понимаете, сейчас очень много народу здесь за Путина. Они поддерживали все время Януковича, вот когда эти были выборы Януковичские. Приходилось тут со всеми спорить, и ругаться и быть врагом. Скажешь, слово против, и все. Янукович, Янукович. А теперь, наверное, эти же люди, и больно, что и одноклассники есть, и одноклассники, и институтские друзья, друзья, бывшие друзья или друзья... Ну вот, они до сих пор не понимают. Да, да, да что говорить? Даже вот дочка старшая, она в Таганроге живет, но дочки обе в России. Я в третий раз жена. Первый, первая жена... Ну, вот дочери, и дочери от нее разошлись мы давно, уже в 79-м году. Ну, полюбила другого человека, скажем так. Все это было больно, конечно. А потом я женился через несколько лет. Хороший человек, но она была директор школы, а я директор с вами нашел. Ну, вот, третий раз. Женился недавно. Ну так получилось, мы на одной улице живем, я бегаю. Ну тут у меня э, рабочий угол, я там не могу, там нет, нету, поэтому и там, и там. Ну мастерская там и так далее. Да, конечно, тут все, как говорится, намолены каждый угол. На чем вы сейчас работаете? Ну стихии, вот пруд. Хочется, конечно, вернуться к прозе. Но я вот уже вот это как про огинячание. А, ну она вышла в 2011 году, по-моему. А нет, в 2012 году. Вот после этого вот эти стихи, пруд, пруд, понимаешь? Вот сегодня встал в 2 часа ночи, написалось, он буха, знает откуда она что. Ну, она всякая, и противопутинская, и любовная, и, и всякие, ну, как обычно, жизнь. Во Вьетнаме я работал в 92-м, 93-м. Ходил один спокойно там по Сайгону, снимал себе. <клышленный> Это деревня, это не АБ, где наш док стоял. У нас было три инженера и команда доку. Это человек 20 у нас было, там механики, нотаристы и так далее. На этой почве как-то перезнакомились, а поварихи были вьетнамки. Три или четыре женщины были. И как-то, ну, прошел, наверное, месяц, и наша команда все захотели борща. Борщ, борщ, борщ. Они не умели, не умеют творить. Ну, я... Немножко раскрутился, вначале было там трудно с работой. Ну вот я вызвался, сварил первый раз борщ. Он не очень хорошо получился, потому что там овощи все как-то как сластят. А потом мы на нашем пароходе достали пеноватную пасту, сварили. Ну, раз, два, три, четыре, пять, потом эти поварихи научились уже сами. Ну, и вот этот контакт с ними, у них все многодетные, трое, пятеро детей. И вот как-то сдружили нас эти борщи, они приглашали нас к себе домой, в семьи. Мы с товарищами бывали у них. Поэтому близко, близко вот был Вьетнам как-то близок. Они очень, очень хорошие люди, когда ближе с ними знакомимся. И мы пытались разговаривать по-вьетнамски. Ну, вот какое-то слово скажешь, они хохочут. Они вот, да, он тоновой язык, но мы так до конца, конечно, потом уже бросили это дело. Ну, однажды нам один вьетнамец объяснял, он переводчик Говорит, буква А на вьетнамском языке имеет 16 оттенков произношения. Ну, ну мы не постижим. Но попробуй с ней поговорить. 16 оттенков. Что-нибудь сюда вы привезли из Вьетнама? Вьетнам? Ну, сейчас а, ну, ну, покажу. Разрешите, я покажу. Можно, да? Простите. Правда, может быть, запылилось. Бог хаты его есть. Бог непритязательного счастья. там пахнет. Сандал. Что еще? Не, никаких я этих там машин, ничего я не вез, мне не надо это. Вот, можете понюхать. Но если ты был вид Вьетнаме, знаешь, коричное дерево. вот ракушка из Вунхтау, южно-китайское, может. Вот драгоценности такие. Класс. Ну, что, вот это, наверное, самые дорогие вещи. А, вот, вот это еще, это мне вьетнамки. Этих, оно запылилось, конечно, поварихи подарили. Но оно пыльное. Mm -hmm. <laughs> ну, а камеры? Ну, я там купил Pentax. Mm -hmm. А, нон, да, нон, Pentax. Ну, äh, пленка, пленка купил. И зум впервые такой здоровенный. 75 на 300. Ну, я, конечно, как король себя чувствовал, <свят> снимал <свят> впервые в руках такой. Он, он у меня есть до сих пор. Если, если вдруг война, будь она неладная, и не будет электричества, придется переходить на, на пленку. А вот это, это сестра моя. Сестра, вот она. Сестра София Василенко. Ну, мы с ней... Мы, вот э, иконостас наш. Это, это дед Леонид Михайлович Прихненко. Это мам, мама, мама и отец. Это, это мамина семья евре, евреи. Мама еврейка. Вот трагедия той войны нас плотную коснулась. А потом кто-то выдал. Ну, всякие люди. Как сейчас, наверное, если Путин придет, наверное, будут бегать. Люди-старики говорили, когда Немцы пришли так первые дни, двери в гестапо не закрывались, ну, бегали. А, ну вот, маму выдали, а отец, он пошел за ней в гестапо. Еще тут было, я сейчас книжку об этом, у меня книжка есть, еще двое таких мужчин, которые пошли за женами еврейками и расстреляли их вместе. Ну, нас с сестрой оставили немцы вплоть до особого распоряжения, таких детей, как мы. Ну, дед, конечно, знал, что такое это, и достал где-то телегу и лошадь, и где-то в самом начале марта 42 -го года увез нас в э, глухое село, Новоукраинка такое было село, около партизан, тут есть село такое, партизан, и увез нас туда, ну и там мы пробыли до прихода наших. А в конце марта расстреляли 100 таких вот, как мы, детей. Вот тут есть история силы мест Украины, тут есть... Вот. Масове знищення повторилося у лютому 42-го року, коли в тому ж ромі противотанковий ров на северній окраїні було розстріляно 300, а через деякий час ще 175 людей, у тому числі 100 дітей віком з двох років. Ну, от так що ми живемо вдома, тому були з сестрою працювати.